Когда и как разделились славяне? Славяне поздно появились на исторической арене. Первые летописные сведения о них относятся уже к Средневековью, даже не к раннему. Поэтому проблема того, как и когда славянские языки стали различаться, не только актуальна, но и интересна тем, как за короткий срок они изменились столь сильно. Как же это произошло? Прославянская общность. Жгучая загадка прародины славян, неразгаданная поныне, тесно связана с поиском народа, который стал отцом и для великороссов, и для поляков, и даже для боснийских мусульман-босняков. Методами лингвистической реконструкции из тьмы веков удалось разглядеть следующее. Примерно 1500–3000 лет назад славяне обособились от других индоевропейцев и стали развиваться изолированно. Но внутри единого, балтославянского мира, от которого чуть ранее ушли протогерманцы, нынешние литовцы и латыши, а также вымершие прусы, являются двоюродными братьями славян по языку. Происходило это явно где-то в Восточной Европе, в темных чащобах Полесья или нынешней Польши. Соседями славян были иранцы, фракийцы, германцы, а также некие италики или венеты, что удивительно, но ничем иным множество параллелей объяснить нельзя. Речь идет едва ли о римлянах, скорее всего, это иллирийцы, или некое исчезнувшее население Польши, известное как венеты, которое одновременно родственно и кельтам, и италикам. Возможно, они вошли в состав славян. Около 1000 года до нашей эры балты и славяне разделяются. Причины неизвестны, но с тех пор народы развиваются отдельно, хотя балты занимают куда большую территорию, вплоть до нынешней Москвы. А славяне – лишь самую южную, узкую часть востока Европы. Пожалуй, справедливо сказать, что это не балты откололись от славян, а небольшая группа балтов на крайнем юге стала славянами. Балты несколько отличаются от славян антропологически. Более грацильные, в древности, однако, дистанция была меньше и еще меньше в языке. И в этот период славяне имеют общий язык, носители которого расходятся по гигантской площади от Белого моря до Греции и от Берлина до Волги. При этом на северо-западе славян и балты насколько смешались, что чрезвычайно сложно отделить одних от других. Судя по уменьшению, к востоку удельного веса далекокранного широколицего компонента в восточнославянском населении Верхнего Поднепровья, Поволжья и Волго-Окского междуречия, заселение этой территории происходило в значительной мере с участием северных элементов, восходящих в своем генезисе к неолитическому населению культуры шнуровой керамики и боевых топоров. Общность физического облика западных кривичей, радимичей и дреговичей, сходство их со средневековым литолитовским населением, сходство белорусов и русских верховьев Днепра и Волги с литовцами, в свете данных об участии племен культуры шнуровой керамики и боевых топоров в генезисе как балтов, так и славян, могут быть оценены как проявление единого субстрата. Известный антрополог Алексеева. После 500 года нашей эры славяне появляются в Европе и на Балканах, и начинается расхождение их языков. Однако еще Нестор Летописец в повести временных лет дает понять, что славяне от ляхов, славян новгородских и до сербов пока еще прекрасно понимают друг друга. А ведь прошло чуть ли не 500 лет. Белые хорваты переселяются на Балканы из-под Днепра, сербы откуда-то из нынешней Германии, ляхи и чехи приходят с востока, близкие родичи славян новгородских, о которых говорят, что они ляжского рода. Что гонит их из родных речных долин? Загадка. Патриотическая версия говорит о жажде развития и наживы, и славяне наводнили Грецию и наводят ужас на Европу. Другая сторона намекает, что в то же время появился аварский каганат, который опирался на славян в войне и труде, мягко говоря, в роли эксплуататоров. И такие грандиозные перемещения людских масс могли быть плодом их замысла, чтобы сокрушить Византию, а себя окружить вассалами, оградив от нападений, как буфером.
Вплоть до XII века старославянский язык был не только в ходу повсеместно, но и прекрасно понимаем всеми славянами. Ну а затем начинается формирование современных польских, чешских диалектов, обособляются южнославянские языки, на востоке пока славянский язык вполне однороден. При этом на востоке славяне активно смешиваются с угрофинскими племенами, остатками восточных балтов, отчего существенно удаляются от ядра. Показательно и расположение центров тяжести этносов. Центр этнического облака русских популяций на всех диаграммах оказался в одном кластере с финно-угорскими, а не славянскими этносами. Разумеется, для того, чтобы интерпретировать полученные результаты в плане значительной доли финно-угорского субстрата в русском генофонде или же в плане восточнославянской примеси в финно-угорских этносах, необходимо более полное исследование с включением всех народов Северной Европы и Урала. Но нашествие монголов на восток, а турок на южных славян придало ускорение распаду восточнославянских на русский, украинский и белорусский, а южнославянские стали туркизироваться и дробиться на многочисленные диалекты. Восточнославянские, прежде всего украинский и русский, получили огромную долю тюркских слов от монголов, а белорусский сохранил в себе архаичные черты, сближающие его с балтскими языками, что окончательно усложнило взаимопонимание между восточными, западными и южными славянами, хотя внутри этих групп они еще могут объясниться без переводчика. Сегодня южные славяне сильно отличаются внешне от прочих славян, но довольно близки по языку. Западные славяне антропологически являются ядром славянства, а вот их языки довольно сильно изменились от прославянского. Восточные славяне, а особенно русские, также сильно отходят от славянского ядра, как в языковом, так и в антропологическом плане. Пишите, что думаете по этому поводу, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.